За 4 года до смерти пророка, саллаллаху алейхи вассалям, а его возраст примерно 58 лет, то есть через полвека после смерти его матери, он, саллаллаху алейхи вассалям, проходил рядом с этим местом, направляясь в Мекку в год Худайбии, в сопровождении более 1400 сподвижников. Он остановился в Абуа. Его войско простояло там с утра до вечера, взывая к своему Господу, обращаясь к Нему так, что когда наступил вечер, его сподвижники видели, как он идет к одной из могил. Он сел рядом с могилой. Сподвижники рассказывают, он сел, как будто беседовал с кем-то, как будто рядом был кто-то, кто говорил с ним, как будто рядом был кто-то, кто говорил с ним. Затем он, саллаллаху алейхи вассалям, заплакал. И окружающие тоже заплакали. Сподвижники спросили его об этом. Он сказал: «Я просил разрешения у своего Господа посетить могилу своей матери и просил его разрешения попросить для нее прощения. И он разрешил мне посетить ее, но не разрешил попросить за нее. Вот что заставило меня плакать». И сподвижники, да будет доволен ими Аллах, заплакали из-за его плача. И это была картина пророческой верности, той материнской любви, которой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, смог насладиться всего лишь короткое время, подобно мимолетному сну. Он успел пожить рядом с матерью только в раннем детстве. И когда он вспоминал ее, то перед ним представал ее силуэт. Ведь он познал ее только в первые годы своей жизни. Но несмотря на это, он очень тосковал по ней, сильно любил ее и взывал к своему Господу, прося разрешения посетить ее могилу. Затем сподвижники видели его, как он был рядом с ее могилой, как будто он разговаривает с ней лицом к лицу, беседует с ней. Воспоминания о ней возобновились у него. Его переполняли чувства любви к ней. Они видели, как чувства любви проявляются в слезах, в горячем плаче, тоскуя по этой матери, которой давно уже нет. О мои братья, я чувствую, что мое сердце переполнено любовью к этой благородной женщине, чрево которой Всевышний Аллах избрал для того, чтобы оно послужило надежным местом для пророка, саллаллаху алейхи вассалям, первые этапы его формирования. Ее молоко было первой пищей, которой он питался в этой жизни. Ее тело – это первое тело, которое обняло его. Ее любовь – это первая любовь, которой он насладился. Ее нежность – это первая нежность, которая покрыла его.